Вітаю студія. Говоримо сьогодні про підсумки року. І мій співрозмовник сьогодні відомий волонтер, публіцист Юрій Касянов. Вітаю вас, Юрій. Давайте почнемо підсумки підводити з теми, яка близька вам. Ви їздите часто на фронт, допомагаєте нашим хлопцям тут, спілкуєтеся вже в мирному житті. Яким рік для наших хлопців був для тих, хто захищає нас там на фронті, на вашу думку? Ну, цей рік для наших бойців був обикновенним. Абикнові стала війна, і обикновенним стало нахождение на войне, постоянные ранения, гибель наших людей. постоянные атаки сепаратистов, оккупационных войск. Поэтому сказать, что этот год что-то переломное принес на фронте в этой войне, я не могу. И, наверное, никто этого не скажет. На самом деле, как нам не обещали, что этот год будет каким-то переломным, что мы наконец-то начнем возвращать наши территории, этого не случилось. И я не вижу никаких перспектив, чтобы это случилось в следующем году. Сегодня ехала до вас и вгадывала ту речь, Петро Алексеевич, казавшийся речь, будет протедией российской агрессии. И как именяется речь? Че он таким? Ну, безусловно, Петр Алексеевич говорил правду, и этот год был годом противодействия российской агрессии, только каждый противодействовал этому по-разному. Петр Алексеевич противодействовал своими заявлениями, своей некой там политической деятельностью, а наши бойцы противодействовали своей кровью, своими лишениями, потерями. Оторванностью от семьи. И в этом-то и беда, что наши бойцы сделали все, что могли, и большая часть общества сделала все, что могло, а наше руководство, наше правительство и наш президент не сделали того, что они обязаны были сделать по Конституции и по совести. Юрий, душа лаконично, наша армия стала краще за Цирик, на вашу думку, вы ебачите? Наша армия не стала хуже, потому что армия основа армии это люди, которые умеют воевать, которые хотят воевать и защищать свою страну. А во всех остальных отношениях, в оснащенности боевой техникой... Так, хотела спросить, державная поддержка армии, какая она была под сумки року? Такой же, как и в прошлом году. То есть государственная поддержка армии в своей основе как заключала некие возможности обогащения для определенных лиц, так и заключает. Вокруг этого она и пляшет. Не для интересов обороны страны, а для того, чтобы определенные лица зарабатывали деньги. Що ви можете сказати про волонтерську допомогу? Вона змінилася, стала кращою чи гіршою? Ну, Волонтерська помощь стала фронту гораздо меньше в объемах. Во-первых, потому что люди устали, во-вторых, потому что действительно сейчас уже нет такой необходимости, слава богу, обеспечивать фронтом продуктами питания, бронежилетами, формой, самыми такими естественными и нужными вещами. Поэтому волонтерская помощь все больше трансформируется в общественную активную политическую деятельность волонтеров, направленную на улучшение армии и жизни в стране. Юрію, знаєте такого, що ви живете іншим життям, суспільним, політичним. Якщо згадати роботу Верховної Ради депутатів дуже лаконічно, чим вона вам запам'яталася як підсумки цього року? Та нічим. Работають вони собі. Тобто вони живуть отдельно, ми живемо отдельно. І так существують наше государство з моменту його с з того моменту, як ми независимость. То Тобто власти живуть отдельно, народ живе віддільно. Системні реформи, якщо назвати. Уряд, Верховная Рада. Если, сгладать и перерахувати, какие вы можете назвать реформы? Ни одной. На самом деле системные реформы означают то, что из власти будут уходить сразу тысячи, десятки тысяч коррупционеров. Они будут уходить в тюрьмы или уходить на пенсию кому как повезет, и будут приходить новые люди, которые будут действительно системно менять жизнь людей, которая будет меняться на глазах, и люди будут это ощущать. Этого не произошло. Юрій, знов закінчується рік підсумки року. Боротьба з корупцією, яку обіцяв і президент і уряд і Верховна Рада. Що ми маємо на сьогоднішній день, на вашу думку? Ну ми маємо боротьбу з корупцією. Боротьба з корупцією стала неким фетишем, вокруг якого створюється внутрішня політика наших властей під час. Цю... красивую идею затачиваются многие вещи, создаются разные органы, проводятся всевозможные совещания, но только с одной целью, чтобы коррупция дальше была, а народу просто говорят о том, что идет борьба с ней. Вот и все. Давайте еще перейдем к работы президента, как главнокомандующего, лаконично, и взагалі, как президента. Что он обещал и что он выполнил? Ну, обязанности президента как главнокомандующего – это Борьба с внешним врагом, отражение агрессии, освобождение наших земель, освобождение наших людей. Очевидно, что он этого не сделал. Во всех остальных отношениях, я еще раз повторюсь, президент живет своей жизнью, народ живет своей жизнью. Дай бог, чтобы так, может быть, и продолжалось в дальнейшем при этом президенте, потому что если правительство и президент будут сильно вмешиваться в жизнь людей, вводить новые налоги, там, повышать минимальную зарплату, которая теперь больно бьет по предпринимателям, то это приведет только к катаклизмам социальной жизни. На вашу думку, как подсумок року, какой сейчас и Украина, и какой Украина встречает 2017 год? Ну, я думаю, что Украина встречает 2017 год растерянной, если можно так сказать. То есть люди растеряны, люди не знают, что их ожидает в будущем, Люди боятся войны, люди боятся неопределенности. И пока что мы не видим той силы тех людей, которые могли бы повести за собой Украину в светлое будущее. То есть нам нужны лидеры, настоящие лидеры, народные лидеры, которые поведут Украину за собой. Юрий, вы их бачите, этих лидеров, навколо себя? Я думаю, что эти люди есть. Просто еще не наступило то время, когда они могут реализовать себя, показать себя и повести за собой. Но ете время э, неминуемо наступ. Я вірю в світле будущее України. Дуже дякую вам за розмову. Студія Юрій Касянов, відомий публіцист, волонтер і його підсумки року, що минає. Студія.